Вот предлагаю вашему вниманию сорт именно для открытого грунта. И выращивал, естественно, я его в открытом грунте, сорт «Костер». Сорт достаточно компактный, требует небольшого количества ухода, то есть удаление пасынков снизу и небольшой формировки, так сказать, сверху. Очень-очень рано начал краснеть, уже собрал с него достаточное количество плодов. Тем не менее, продолжает краснеть прямо в открытом грунте. Смотрите, завязывает довольно-таки много очень таких вот першевидных формы, такой вытянутой. Хорошие плоды красного цвета. Прекрасный сорт для открытого грунта. Прямо замечательный. То есть в открытом грунте растет в этом году с плохой погодой. Покраснел, все нормально. Не заболел нигде. Замечательный сорт. Вот, сорт «Костер». Вот небольшой плод сорта «Костер» открытого грунта. Прекрасный сорт, который меня очень порадовал в этом году. И давайте посмотрим. Естественно, вот смотрите, насколько прекрасен он еще и внутри. Очень ровный, мясистый, прямо алый вот такого цвета, красный. Смотрите, какой шикарный сорт. То есть этот сорт прямо меня очень здорово в этом году порадовал. Для открытого грунта очень рано соспел и очень сочный, вкусный сорт. Уже его собрал не один плод я, не один раз. Уже делали и салаты из него. Вот теперь будем уже собирать, чтобы закручивать в баночки, поскольку там он будет вообще замечательно смотреться и по вкусовым качествам отличный сорт.